И, друзья мои, мы сейчас будем выкладывать, разжигать костер. Показывать, как правильно разжигать костер. Не обращайте внимания, у нас мусорно. Ну, здесь нормально. Сейчас, подождите. Нам понадобится или спички, или зажигалка. Все, идем. Зажигаем. Бумаги подписывать. Ну, по-моему, дерево лучше, но я хочу. Не хочу. Так реально, ну, давай, бумага торчала. Посмотрите на огонек, какой он красивый. Как правильно согреться у костра? Берешь. Теперь вторая. Нагреваешь палку. Нагреваем палку. Когда нагрели, А тут такая масса. потихоньку ее сжимаем в руке. Как правило говорят, что болезнь идет из рук или из ног. Если руки будут теплее, то никакая болезнь нипочем. Ну почему же? Микробы хорошо выживают, когда тепло. Они даже очень комфортно себя чувствуют. Теперь вторая. Дубль закончен. Если вдруг потух костер, это не проблема. Если вдруг тухнет, просто нужно как хорошенько палкой подавить на него. Ну, когда как, если маленький... Вы здесь не повторяйте и так не снимайте, потому что компьютер может сжечься. Вот видите, как опасно сидеть с огнем. Так что если это смотрите пятилетки, пожалуйста, не повторяйте за нами. Никогда не повторяйте то, что мы сделали. Амиран, скажи. Это у нас не колонка юмора, а передача. Что ж первое? Если вы... Думаем первое. Разжечь надо правильно. Если вы уже разжгли и огонь тухнет, бумагу на дерево никогда не кладите. Это даже потухнет. Ну что, с вами была Маль, Рената и Амиран. Что ты сказал? Потому что может произойти пожар. Вот и соблюдайте правила пожарной безопасности.